Здравствуйте, раки! Сегодняшний таро-прогноз мы делаем для вашего знака зодиака. Расклад на следующий год, год 2026. Он уже начался у вас, соответственно, мы сделаем расклад уже в текущем году, да, на 2026 по 12 домам. Я уже делала расклад на 12 месяцев, то есть по каждому месяцу отдельная карта. Этот расклад, он именно по 12 домам. Кто просил, я помню, я вот сейчас, имея время, я выкладываю, собственно, такое видео. Надеюсь, оно окажется вам полезным. В чем-то, возможно, будет перекликаться с большинством раков, которые сейчас смотрят это видео, этот расклад. Пишите ваши комментарии, ваши отзывы оставляйте, обязательно лайки, чтобы я знала, что видео вам подходит и нравится. А также не забудьте подписаться. Я буду очень-очень признательна вам за такое ваше действие. Итак, давайте посмотрим, раки, что же вас ожидает. Расклад на 12 домов. Я сначала выложу карты, и мы с вами разберем значение каждой, разберемся, почему у вас раки, соответственно, на ту или иную позицию та или иная карта выпала. Итак, раки, смотрим. Первый дом, второй дом, третий дом, четвертый, пятый, шестой, седьмой, восьмой, девятый, 10, 11 и 12. Также я дополнительно достаю еще несколько карт. Я разъясню их значение сейчас, и мы разберемся, почему именно эти карты у вас, соответственно, выпали. Итак, раки, смотрим, что у нас есть. Смотрим по порядку. Первая карта у вас карта повешенной, карта вашего проявления, вашей личности здесь. И карта повешенной выпадает. Интересно, почему бы, казалось бы, да? Карта повешенной в целом показывает, что вы сможете, находясь в какой-то тупиковой для вас, может быть, сложной ситуации, увидеть вещи по-другому, посмотреть на вещи иначе, посмотреть в другой перспективе, под другим углом на что-то, и это может привести к озрению, прозрению и пониманию каких-то вещей. Также вы сможете здесь, знаете, как будто бы добровольно от чего-то отказаться, или такой, знаете, как выглядеть жертвой в чем-то, да, самопожертвовать чем-то ради высшей цели, добровольно от чего-то отказаться ради какой-то высокой для вас цели. Может быть, отпустить или освободиться от каких-то привязанностей, принять ситуацию. Как я уже говорила, это может просто быть паузой для вас, такой приостановкой, когда вы сможете в этом ожидании другой взгляд, соответственно, да, применить на вещи, по-другому увидеть людей или ситуацию. Также здесь вы можете парадоксально победить через поражение или проявить свою силу через слабость. В целом эта карта неплохая, потому что вы можете здесь провести очень серьезную внутреннюю работу свою, такой самоанализ глубокий, такое самосозерцание, может быть, через медитацию или через такое вот состояние, опять-таки, паузы, приостановки. Следующая ваша карта — это королева Пентаклей. Это королева Пентаклей выпадает на второй дом, а второй дом отвечает за все финансовое в вашей жизни, за материальное, это все ваше материальное благосостояние, это состояние вашего имущества и способность в целом зарабатывать деньги. Поэтому если говорить про королеву Пентаклей, то тут вот как сам Бог велел, да, то есть вот карта королевы Пентаклей, она здесь выпадает в такое положение, что показывает, что вы в принципе-то умеете зарабатывать деньги, вы здесь умеете быть очень практичными, очень рассудительными. Вы здесь очень, знаете, такие вот и хозяйственные в какой-то степени. То есть вы умеете вести дела и на работе, и домашние. Вы проявляете себя как человек очень-очень ответственный и продуктивный на работе. Вы в целом цените стабильность и будете здесь такие качества, соответственно, проявлять. То есть это прекрасная карта, которая показывает вашу финансовую стабильность, показывает успешное ведение дел, возможность
возможность щедро вознаграждать себя за какие-то хорошие результаты. Вот она вся такая в золотых одеждах, здесь с этим урожаем, виноград вокруг, да. То есть можно говорить о том, что вы здесь и щедры будете к себе, да и щедры к окружающим также. В целом вы можете получать какой-то хороший, серьезный успех, особенно связанный с недвижимостью или с любой сферой, где будет требоваться какая-то забота о людях. Это может быть что-то связанное с питанием, с защитой людей, там, не знаю, сельским хозяйством, то есть опять-таки что-то связанное с урожаем, да, получить результат, урожай, вырастить что-то. То есть в целом это карта достатка. И карта вот такого вот мудрого управления финансами, ваше умение приумножать капитал, умение делиться с теми, кто нуждается, возможно, да, то есть опять-таки как проявление щедрости, то есть вы щедры, но разумны, то есть вы не будете просто так разбрасываться деньгами, вы вкладываетесь во что-то действительно стоящее или помогаете тем, кто действительно в этом нуждается. Хорошая карта для вас на финансы. Следующая карта, карта семерка пентаклей. И вот семерка пентаклей, она здесь, выпадая в третий дом, показывает вашу связь с окружающими людьми. То есть она показывает ваши отношения с членами семьи, с родственниками близкими. Возможно, здесь показывает отношения с друзьями. И вот в отношениях с семьей, с близкими может быть какое-то разочарование, потому что по семерке пентаклей вы чего-то от них ожидали, но не получили. Возможно, вы здесь будете находиться в состоянии, где вот кто-то, может быть, не ценит ваших усилий, не ценит вашего вклада, который вы делаете. Вы можете много зарабатывать денег, много, вот, знаете, каких-то вопросов бытовых, финансовых решать, а люди там в вашем окружении, там ваши дети или ваш партнер в отношениях не ценит то, что вы для них делаете. И вот такая ситуация, к сожалению, может быть с семеркой пентаклей. Также здесь может быть и какие-то отношения, которые вот очень медленно развиваются, допустим, в паре. Но опять-таки медленно не значит плохо. Может быть медленно, но стабильно, да, то есть тише едешь, дальше будешь. Вам нужно будет здесь разобраться, куда ваши отношения идут. Опять-таки карта повешенной. То есть это время для того, чтобы остановиться и подумать, куда движутся ваши отношения, стоит ли дальше вкладываться в эти отношения. То есть это такой период размышлений ваших о вашем совместном будущем вместе. Вы оцениваете, нужно ли переходить на новый уровень отношений, там, на брак, на совместное проживание или там, рождение детей. То есть здесь вот прям такое размышление идет. Также вы здесь, возможно, будете в ситуации, где поймете, что отношения требуют терпения. То есть терпение в отношениях с детьми или терпение в отношениях там, с партнером, в паре. То есть все не так быстро происходит, как хотелось бы, но медленный прогресс — это ведь тоже прогресс, правильно? Вот, то есть карта на самом деле, ну, не самая плохая. Для одиноких, возможно, она показывает, что любовь придет, но не сразу. То есть нужно вот терпеливо работать над собой. Это тоже как бы будет способствовать построению отношений. Дальше двойка мечей, и это карта в 4-м доме. А 4-й дом — это дом семьи. Это дом семьи, да, ваших родных. Опять-таки, это дом близких отношений. Это дом, который наполнен, да, вашими родственниками, родителями, детьми или мужем, женой. И также здесь вопросы, касающиеся недвижимости, могут быть, то есть каких-то материальных дел, то есть дом непосредственно вот как он есть, то есть, да, вот дом, чего он стоит, каких-то реальных денег. Вот двойка мечей здесь может показывать какие-то ситуации двойственные, где нужно будет принимать решения касаемо недвижимости, касаемо дома, возможно, того, стоит ли вкладываться в какой-то ремонт дальше, или там в строительство дома, или вкладывать там деньги, вернее, копить деньги, откладывать деньги на что-то большее, там расширить жилье, к примеру, свою жилплощадь. И также двойка мечей в отношениях с семьей и с близкими показывает, что вы, возможно, чего-то не замечаете осознанно, но здесь будет период, когда вы сможете наконец-то увидеть все в истинном свете. Возможно, вы здесь ограждаете себя от каких-то ситуаций, которые могут вас ранить, и делаете это осознанно, потому что понимаете, что вот кто-то не оправдывает ваших ожиданий, либо вы чувствуете, что люди не ценят вас, и как будто бы считают, что вы их ожидания не оправдываете. То есть здесь такое вот по двойке мечей сдерживание, может быть, своих чувств, своих эмоций, проявление своих вот этих внутренних каких-то ощущений. Дальше идет карта, ну и опять-таки жертва, да, то есть двойка мечей, как оградить себя, закрыть, не вижу, не слышу, да, не трогайте меня, да, я вот чем-то жертвую, отказываюсь от чего-то, делаю вид, что мне это не нужно. Возможно, да, можете такую жертву как будто здесь привносить.
И, кстати, по карте императрицы это как ваше желание решить какую-то, даже не желание, а необходимость решить какую-то кармическую ситуацию, которая тянется из прошлого. Это либо какая-то ситуация с вашей мамой, карта императрица, или ваша ситуация, связанная там с рождением детей, с фертильностью, либо какая-то ситуация с человек знака Телец, здесь есть карта императрица, может быть там с вашей женой какие-то вопросы решить, то есть вот она императрица, или ваши вопросы с детьми, то есть здесь какие-то такие вот будут моменты. Дальше идет карта Страшный суд. Страшный суд у вас выпал на 5-й дом, а 5-й дом — это сфера вашего творчества, это сфера вашего самовыражения, это возможность здесь творчески самореализоваться и достаточно успешно раскрыть какие-то свои творческие способности, опять-таки как что-то, знаете, как вспомнить, что вы могли или умели раньше, или делали раньше. Может быть, вы в детстве хорошо рисовали, но загубили немножечко этот талант, допустим, его не развивали, или там еще что стихи писали, то есть что-то делали, или какой-то вот руками какое-то хобби делали, и потом вот перестали, потому что быт, работа, там не было времени. Вы можете вспомнить это свое умение, это свой талант, и как будто бы его развивать успешно. Страшный суд. Вы здесь можете самовыразиться таким образом. Так, можете здесь эта карта еще иногда говорит про самореализацию в отношениях тоже, то есть можете вернуть кого-то из прошлого. Карта Страшный суд. Дальше идет карта Принц жезлов. И Принц жезлов — карта 6-го здесь дома. Это карта повседневного ведения дел. Может быть, вашей работы тоже, будней в целом. И также сфера здоровья. Но в сфере здоровья здесь скорее такой оптимизм, энтузиазм. Все смогу, сделаю, справлюсь. То есть вы здесь не жалуетесь на здоровье, по всей видимости, по Принцу жезлов. Но вот касаемо ваших дней рабочих, будней, то есть вы здесь прям вот много над чем-то работаете. Вы здесь готовы как-то менять в себе что-то, вы готовы здесь активно вести образ жизни, то есть кто-то начинает бегать, кто-то начинает ходить в спортзал, кто-то начинает здесь больше пеших прогулок в свою жизнь подключать, то есть вот у вас больше активности здесь. Если в предыдущем году, возможно, было ее не так много, то здесь вы прям начинаете очень активно наверстывать вот эти все упущенные возможности. Дальше идет карта умеренность. И карта умеренность у вас карта в 7-м доме. Это карта партнерских отношений с вашими коллегами на работе, когда все ровно, стабильно, когда вы находите компромиссы с окружающими с вами людьми, чтобы не ссориться, не конфликтовать. Но и также вы стараетесь найти какие-то компромиссы с близкими вам людьми. То есть сохранить доверие, умение договориться, найти баланс, гармонию в этих отношениях. Это то, что вы стараетесь здесь делать по умеренности. И тут же, кстати, карта шестерка жезлов. А шестерка жезлов, она про желание прийти к успеху через не давление, а через такую размеренность и спокойствие, через умение договариваться. Вот она, прийти к успеху, принять мудрое решение здесь, которое приведет к успеху в общении с, опять-таки, окружающими, это родственники или ваши там коллеги по работе. Карта 8 мечей. Карта здесь скорее говорит про опасности для вас, и также она может говорить про сексуальную сферу. И в целом, если говорить про опасности, то действительно, знаете, здесь есть опасность уйти в свои переживания, опасность, вот знаете, когда вы будете в этом периоде погружения в себя, в этом периоде, когда вы заглядываете внутрь себя, своих внутренних каких-то переживаний, опять глаза завязаны, да, то есть как будто бы заглянуть внутрь себя. Но вы здесь можете столкнуться с ситуацией, когда вы займетесь таким самокопанием, главное не самозакапыванием, да, по этой карте, когда вы, может, знаете, впадаете в какое-то такое немножечко депрессивное состояние из-за этой 8 мечей и начинаете накручивать себя из-за чего-то, из-за каких-то событий, в чем-то себя начинаете ограничивать, опять-таки впадать в ситуацию жертвы, что я буду жертвовать там своим временем, буду много работать или буду на чем-то экономить на себе, да, откладывать деньги на, там, не знаю, на своих близких, на то, чтобы что-то купить значимое в будущем. То есть деньги есть, но я их откладываю, деньги есть, но я их откладываю.
в виде жертвы, да, себя выставляю. Также вы можете в какое-то вот такое негативное мышление попасть или чувствовать себя в западне, в безысходности, изолировать себя даже, как будто отрезать от мира и ограничивать в каких-то моментах. Но опять-таки при том, что вы создаете впечатление такого активного человека здесь, но вот именно ментально, вот психологически вы как будто будете выглядеть как жертва обстоятельств, вот, чувствовать себя немножечко беспомощными. Если говорить про отношения, про любовь, то здесь тоже может быть как ощущение ловушки в отношениях, или в отношениях с вашей мамой, или с вашей женой, да, вот, или там с вашей семьей в целом. То есть вы как чувствуете какую-то ловушку здесь, обязательства, которые дают вам чувство этой безысходности. Вы не можете найти решение какой-то проблемы, которая существовать может долго. Вы не видите это решение, или вы видите решение, но вы не хотите принимать это решение, потому что вам оно как будто не подходит, и вы себя от него закрываете, ограничиваете, потому что у вас есть эти ментальные блоки. И этот страх, что ваше предложение будет отвергнуто, или что вам не будут доверять, или что к вам не прислушаются, или ваше мнение будет неинтересно, или вас не услышат. То есть какие-то токсичные отношения могут быть, когда один или оба партнера себя могут чувствовать в ловушке. Также здесь может быть и страх одиночества, то есть боюсь остаться один или боюсь остаться одна, потому что может быть какая-то здесь неприятность, опять-таки, если разорвать эти отношения, поэтому буду сохранять нездоровые отношения, к примеру. То есть может быть и такая ситуация. Также какие-то негативные ваши убеждения, которые создают вот эти барьеры там, где их не должно быть, опять-таки касающиеся сексуальности, отношений ваших в паре. Возможно, кто-то чересчур здесь скован и закрыт в отношениях. Следующая карта у вас карта туза мечей, туз мечей, карта духовности здесь, именно дома, который отвечает за духовность, за интеллектуальный рост, личный рост. И вот в плане интеллектуального роста действительно вы здесь можете какие-то серьезные идеи выдвигать, вы здесь можете по тузу мечей находить в себе, какие-то таланты, находить истину или раскрывать какую-то правду в целом, добиваться справедливости тоже по тузу мечей, потому что вот вы видите ясно какую-то ситуацию, вы здесь будете в состоянии успех достичь через интеллект, через разум. Может быть, какой-то важный проект начать, завести, какой-то проект, который касается ментального плана. Карта туза мечей. Дальше идет карта тройка жезлов, и это карта карьерного роста, и она у вас выпала, собственно, на 10-й дом. 10-й дом — это дом карьеры и в целом общественного признания, то есть вашего карьерного роста, вашей реализации амбиций, возможно, вашей репутации, которую вы здесь стараетесь как-то усилить. Вы здесь по этой карте, по тройке жезлов, стараетесь вот в плане карьерного роста идти к поставленным целям. Вы здесь можете очень много работать для того, чтобы достигать какого-то успеха финансового, возможно, расти в плане заработка своего по тройке жезлов, потому что у вас есть в этом необходимость здесь, действительно, и вы здесь прикладываете все для этого усилия, потому что, тройка жезлов — карта человека, который идет к прогрессу, развивается, движется вперед. Это такое поступательное развитие, когда вы терпеливо идете, вот опять-таки 7 пентаклей, терпеливо идете к своим результатам. И вы верите в успех, вы сохраняете оптимизм в том, что у вас все получится, соответственно. Вы стараетесь здесь сотрудничать с коллективом, чтобы совместно приходить к успеху, через умение договариваться, через умение по тройке жезлов совместные цели ставить, совместно планировать и распределять как-то задачи, которые у вас в коллективе возлагаются на каждого члена коллектива. То есть для работы хорошая карта, отличная карта. Для международной торговли, кстати, может быть хорошая карта, у кого бизнес как-то связан с другими странами, или развивать карьеру можете на расстоянии, где-то с зарубежными какими-то партнерами. То есть в целом ваши усилия здесь, они приносят видимые результаты. И здесь может быть такое успешное продвижение и расширение, и улучшение
продвижения вашего бизнеса. Здесь может быть налаживание хороших партнерских отношений, где вы встречаетесь с коллегами там, или новыми партнерами, где вы выступаете перед кем-то и свои идеи здесь высказываете, и люди идут за вами, да, и помогают совместно, может быть, идти к этой цели общей. То есть вы здесь вот действительно можете вот эти финансовые ваши корабли, которые уже в пути, вы можете ждать, когда они вернутся с прибылью. То есть вы уже что-то сделали для того, чтобы этот результат, соответственно, получить. Эта карта прям очень хорошая для тех, кто занимается там экспортом, импортом, может быть, какие-то международные сделки ведет или любую деятельность, которая как-то связана с чем-то международным. Дальше идет Паж Пентаклей. Паж Пентаклей здесь в 11 доме, и 11-й дом — это дом, который отвечает за ваши планы, может быть, за ваши надежды, которые хочется реализовать. И здесь вот именно в плане надежд вы хотите использовать шанс заработать денег, использовать шанс там как-то опять-таки вырасти в плане карьеры, в плане каких-то возможностей ценных, которые вам могут даваться. То есть вы хотите использовать какие-то хорошие предложения, ценные для вас предложения по Пажу Пентаклей. Возможно, что-то будет связано с вашими надеждами или планами, связано с человеком земного знака. Это девы, тельцы или козероги, может быть, младше вас. Поэтому, да, Паж Пентаклей здесь выпадает. Но в целом вот этот Паж Пентаклей, он про ваши желания, планы, реализовать свои амбиции, опять-таки. То есть через стремление к успеху. Также вы можете как будто бы надеяться, что получите хорошие новости, какие-то хорошие финансовые известия получите. Или что ваша стратегия, которую вы разработали, начнет приносить хорошие результаты. Вот. И ваши планы здесь — это очень серьезно относиться к делу, так вот методично, может быть, где-то даже еще параллельно учиться чему-то, то есть совершенствовать свои навыки, совершенствовать свой профессионализм, где-то ходить на какие-то курсы, может быть, у вас в планах посетить какие-то семинары, тренинги, может быть, каждый год вы это делаете. И в этом году, соответственно, тоже вы как в роли ученика такого выступаете. И дальше идет принц мечей, карта воздушной стихии такой. Здесь она у вас выпадает на 12-й дом. А 12-й дом — это ваши скрытые силы или скрытые тенденции, возможность добиваться результата через настойчивость, через напористость, через способность преодолевать трудности. По рыцарю мечей способность, там, не знаю, открывать закрытые двери, соответственно. То есть вы здесь очень-очень в этом плане будете решительны, да? Будете очень деятельны. То есть это карта, которая показывает отсутствие у вас как бы каких-то сомнений, да? То есть вы стремительно действуете, вот у вас возникает идея, принимаете решение, действуете, вы можете защищать свою правду, вы будете готовы к каким-то здесь подвигам и проявлению смелости, соответственно, это будет вашей сильной стороной. Дополнительные карты, которые у вас есть, вот есть принц Пентаклей, тоже такой здесь методичный, спокойный, выпадает он рядом с картой повешенный. Это та маска, которую вы одеваете, общаясь с окружающими. То есть по принцу Пентаклей вы показываете себя как человек такой, знаете, неспешный, размеренный, очень спокойный, который где-то в чем-то готов опять-таки жертвовать собой или своим временем. Это карта, которая показывает, что вы здесь готовы по принцу Пентаклей, знаете, не торопить события в чем-то, да. Принц Пентаклей, он такой терпеливый, он такой все понимающий. И вот здесь вы, ну вот, будете опять-таки показывать окружающим там на работе, в коллективе, что вы очень ответственны, что на вас можно положиться, да, в принципе, и в отношениях тоже, что вы будете выполнять какие-то обязательства, что вы, может быть, будете жертвовать собой, чтобы там на благо работы, там, я люблю свою работу, я приду сюда в субботу, да, вот так вот. То есть, ну вот, да, вот так вот как-то неизменно идете по своему курсу, очень стараетесь, очень много трудитесь и готовы ждать результатов. Это то, что вы здесь показываете людям, что я готов ждать, я готова ожидать развития событий там, в отношениях или в работе, что я никого не тороплю. Да, мы говорили уже, что кармические ситуации императрицы, уйти от какой-то ситуации, связанной с этой императрицей, или мамой, или ситуацией роста, может быть, фертильности или ваших детей, то есть что-то такое, решить какую-то вот эту
непонятную ситуацию, которая вас заставляет находиться в состоянии ожидания или сложности принятия решения. И дальше шестерка жезлов, то, как вы взаимодействуете с окружающими, с партнерами, тоже я уже про это говорила. Следующая девятка жезлов, про нее мы не говорили, но в целом с тройкой жезлов, и это ваше стремление, девятка жезлов, завершить начатые дела, выполнить что-то, что приведет вас к финансовому успеху, опять-таки. То есть здесь прям акцент на работу, здесь акцент на то, что вы вот по девятке жезлов, несмотря на трудности, несмотря на какие-то раны, которые вы уже получили, возможно, ну, условно говоря, да, в кавычках раны, которые вы получили, дойдя до этого этапа или до этого вот дня, да, в вашей карьере, к примеру, несмотря на вот эти вот все сложности, которые вы прошли, еще немножечко, да, несмотря на усталость, несмотря на истощение, на вот эту вот терпеливость, которая у вас была, все равно еще немножечко приложите усилий для того, чтобы добиться все-таки результата. То есть вы проявляете эту настойчивость, несмотря на трудности, продолжаете бороться. Возможно, вы здесь как будто должны справиться с финальным испытанием, как с последней битвой, и преодолеть вот этот последний рубеж, чтобы добиться вот этого хорошего результата для вас. Может быть, получить какую-то мудрость, вот и шестерка жезлов здесь же, через испытание, которое закалит ваш характер, может быть, вашу бдительность, для того, чтобы опять-таки вот этот опыт получив, да, ценный опыт, как-то тоже улучшить ваше положение здесь материальное и в плане карьеры, да. Следующая карта у вас — это карта, которая вот тут по центру у вас выпадает. Давайте посмотрим в том порядке, в котором мы их выкладывали. Сначала была звезда, потом королева кубков. И звезда, она в целом может говорить о том, что вы здесь знаете, вот общий тон, да, этого 2026 года, основной тон — это надежда. То есть вы как будто вы будете надеяться, вдохновляться какой-то идеей, надеяться, что она реализуется, ставить перед собой цели такие, которые будут вас заставлять двигаться дальше к этой цели, поставленной цели. Соответственно, это будет вашей такой основной движущей силой в 2026 году. И карта карта сюрприз — это то, что удивит вопрошающего. То есть именно вот, да, рака в данном случае по королеве кубков удивит какая-то чувственность, эмоциональность, которую кто-то к вам или в отношении вас здесь проявит, и вас это почему-то может удивить. Кто-то скажет вам о своих чувствах, признается в любви, или вот что-то такое здесь произойдет, что вас затронет эмоционально. И карта следующая — это карта пятерка жезлов. Кстати, может кто-то влюбиться здесь тоже. Какие-то вот такие вот какие-то отношения, где вы не искали никого, но этот человек вдруг у вас появляется или находится, или это ситуация, когда кто-то возвращается к вам из прошлого, а вы уже, может быть, и не ожидали этого человека, да. И вот здесь может быть ситуация, когда к вам этот человек возвращается, и вас это удивит. Дальше идет пятерка жезлов. Пятерка жезлов здесь это как карта совет, что вам нужно делать, чтобы получить ваши цели, материальные цели, в частности, добиться успеха. Справляться с конкуренцией, бороться, преодолевать трудности — это то, что вам нужно делать. Вам нужно преодолевать препятствия. И карта Солнца — это карта духовного опыта для вас, карта озарения и прозрения. И первая у вас была карта повешенный, посмотреть на вещи под другим углом, а карта Солнца — это прозреть, понять какие-то вещи, которые раньше от вас были скрыты, которые вы, возможно, не видели в полном таком вот озарении, понимании, да, и по карте Солнца вы здесь действительно сможете вот в плане духовности как будто пройти такой этап просветления, ясности, пробуждения, да, и когда вы будете наполнены светом и радостью от того, что вы осознали и поняли эти вещи, такая духовная радость и период духовной радости. Для кого-то это медитация, для кого-то здесь возможность привлекать к себе вот благодаря такому свету вокруг себя, да, других людей. В целом это такая интеграция духовного опыта вашего в повседневную жизнь за счет этого просветления, когда вы принимаете жизнь во всей ее полноте, когда вы ее осознаете, понимаете, да, потому что вот она заставила вас в такой тупик здесь попасть, и вы понимаете, что несмотря на эту тупиковую ситуацию, вот вы свои сделали выводы касаемо этой жизни, вы что-то для себя такое поняли, переоценили какие-то вопросы, и вот вы живете по-новому, по-другому смотрите на вещи и на людей. Давайте посмотрим, еще я делаю такой разбор, обычно небольшой, по триадам. Мы сейчас коротко на них остановимся. Это огненная триада, триада
которая складывается из первого дома, то есть карта повешенный, пятого дома — это страшный суд, и девятого — туз мечей. И карта огненная, вернее, триада огненная, она говорит о ваших действиях, о ваших, может быть, амбициях каких-то, о вашем темпераменте. И здесь вы, благодаря тому, что на какие-то вещи посмотрите совершенно по-другому, то есть в другом ракурсе, в другом аспекте, вы сможете, возможно, да, здесь принять решение, туз мечей, решить какую-то проблему, которая была в прошлом у вас, страшный суд, то есть как будто она тянется из прошлого, или вы здесь сможете касаемо другого человека из прошлого сделать какие-то свои выводы, то есть вам придет идея, как здесь лучше поступить, и вы найдете выход из какой-то сложной ситуации, и вы будете здесь соответственным образом действовать. Следующая триада — это триада Земли, то есть все, что касается ваших материальных аспектов, денег, вашей работы. Эта триада состоит из второго дома, это королева пентаклей, шестой дом — принц или рыцарь жезлов, и карта тройка жезлов. То есть вы решительно действуете, чтобы идти к финансовым целям, завершать начатые дела, несмотря на трудности. И королева пентаклей благодаря своей настойчивости, работе, и это обеспечивает вам вот эту финансовую стабильность, которая у раков здесь прям явно на высоте в 2026 году. И следующая триада — триада воздуха, ваши мысли, ваши идеи, собственно, ваше ментальное состояние здесь. И здесь вот эта триада, она состоит из третьего дома, это семерка пентаклей, это карта умеренность в седьмом доме, и это 11-й дом, это карта пажа пентаклей. То есть здесь может быть действительно ситуация, где вы понимаете, что вам нужно сохранять баланс и спокойствие, не торопить события, семерка пентаклей, быть такими терпеливыми, очень спокойными, и по пажу пентаклей заниматься дальше своим каким-то самосовершенствованием, обучением, может быть в состоянии принимать какие-то новые предложения, возможности здесь, которые вам даются, и не торопить события. Если к вам приходит какая-то возможность там с кем-то познакомиться для одиноких, то здесь прям хороший для этого шанс, хорошая возможность. Тоже не стоит отталкивать такие знакомства, потому что они могут быть очень такими сбалансированными, хорошими, где на вас будет обращать человек внимание и действительно видеть в вас как идеала, да, такого для себя. Следующая, собственно, триада — это триада водная, и водная триада — это сфера чувств, это сфера ваших желаний, и она включает двойку мечей, она включает карту принца мечей и восьмерку мечей. То есть в ваших чувствах здесь почему-то очень много мечей, то есть ваши чувства здесь могут быть ранены. И по карте восьмерка мечей много страхов, переживаний, боязни, собственно, принять решение или каким-то образом действовать, которое вы должны все-таки в себе перебороть. И по принцу мечей действовать, достигать, добиваться, может быть, проявляя где-то свой гнев, показывая свой характер, потому что это больше надуманные для вас ограничения, это какие-то ваши оковы, которые вы сами на себя надеваете. То есть это ситуация, где вы сами себя как будто защищаете от возможности ошибиться или защищаете от возможности быть раненым. Поэтому закрываете на что-то глаза, не хотите что-то сами замечать, а нужно посмотреть на вещи ясно, да, чтобы ваши чувства не задевали другие люди, чтобы вы начали больше ценить себя, может быть, не прятаться в эту свою ракушку, не впадать в положение жертвы, а показывать, что вы заслуживаете на отношения стоящие, соответственное, да, и поэтому здесь вот, чтобы ваши чувства не ранили по мечам, как здесь это есть, нужно все-таки их как-то отстаивать, что ли, я бы так сказала. Потому что, опять-таки, если мы вернемся к вашим мыслям, к вашим идеям, то есть вашему ментальному состоянию, вашей связи с другими людьми, то это, собственно, триада воздушная, о которой мы говорили. А триада воздушная, вот она, семерка пентаклей, паж пентаклей, да, и умеренность. То, связь с окружающими, вы будете терпеливыми, вы уже долгое время, возможно, в отношении кого-то терпеливые, находите компромиссы, да, и вот выступаете в роли, может быть, человека, который себя каким-то образом принижает здесь, но вам нужно показать, что вы заслуживаете на уважение, вы заслуживаете на достойное отношение к себе. Итак, дорогие мои раки, на этом сегодняшний таро-прогноз для вашего знака зодиака мы завершаем. Я всем желаю всего самого наилучшего, берегите себя, берегите своих близких и до скорого!